З поверненням на найвагоміше шоу України залишилося зважитися двом учасникам Юрі та Андрієві. Зараз на ваги піде Юра. Роман єдиний зараз чекає на поганий результат Юри. Ще на початку тижня стосунки між чоловіками різко погіршали. Любий ну, час, як попадеш, то тебе то Ти і все мене розчарував дуже сильно. цей це Юра з кісвії медведи невинний такими котячими очками. Він мене дуже сильно розчарував. Хоча насправді саме Роман розчарував всіх у таборі. Хотів? Вари, бо я Хотів. Виграти. Так може ми всі вийдемо, Ти поговориш. Та ти що, що вже, вже, у нас? Що ти щось кривишся, що ти тут щось пазуєш? Чоловік надто захопився метою дійти до фіналу і навмисно ледь не розсварив учасників між собою. Хотів намутити, хотів. разосрать но не получилось неделю назад ты весил 120 килограмм я хочу дойти до самого конца я на этой неделе работал очень неплохо и надеюсь на хороший результат Сейчас ты весишь? Минус 2 килограмма. Судя по сегодняшним результатам, это очень достойно, правда? Да. Ты доволен? Ну да, я доволен, что это минус. Ни в коем случае не ноль и не плюс. Давай смотреть, сколько это в процентном соотношении. 1,67%. Ты занимаешь второе место в таблице. Аленушка, а ты первая оказалась в зоне риска. Залишилося зважитися одному учаснику. Якщо зараз Андрей скине больше, ніж Марта, То двоє дівчат опиняться в зоні ризику. Якщо менше, Андрій потрапить у зону ризику разом з Прошу. Андрій рекордсмен минулого тижня. Він скинув цілих 5 кілограмів. І зараз боїться, щоб цього тижня його організм не сказав стоп. Крім того, що дієтолог сказала що там. Не очень правильно мы питались, там и неизвестно, как это все будет выглядеть на весах. Так что я немножко опасаюсь. Андрюша, при твоих нынешних показателях тебе достаточно сбросить 2 килограмма, чтобы не оказаться под желтой линией. Как ты думаешь, тебе удастся это сделать? Да, судя по результату общему, не, не уверен. Ну а какой результат ожидаешь вообще увидеть? Ну минус 2 был бы хороший. Я так думаю, что минус 3 был бы хороший. Минус 2 уже не знаю. Я не знаю. Уже не знаю. Ну давай узнаем твой результат. Ты начал 15-ю неделю проекта с весом 127 килограмм. Мне надо победить, мне надо добить это все. Я хочу это добить. Я начал это, я не готов уходить перед самым финишем. Мне надо закончить. 126 килограмм. Тебе удалось похудеть на 1 килограмм. Я думаю, что вот мой организм на данном этапе взял еще и тайм-аут, кроме того, что этот белковый день не сработал. Поэтому вот такой вот результат. С их белковыми, несчастными диетами, это совсем не те диеты, которые прописывают нам диетолог. Цей диета могла заграться одну неделю, а, а на этой неделе могла их что порнутый, и, и найти занести в плюс. Почему так, Андрей? Видимо, с питанием что-то не так. Поэкспериментировали немножко. Поэкспериментировали немножко? Да. Ну, как бы мы все занимались этим. Ну, и я, собственно говоря, наступил на грабли тем, что я подумал, что если сыграет на предыдущей неделе, сыграет и на это. Ну, видно, не сыграла. Ну, в принципе, ты понимаешь, в чем ошибка, да? да если так проанализировать, да, да. ты понимаешь. В процентном отношении один килограмм – это 0,79%. Андрей, ты оказываешься под линией. Марта, я тебя могу поздравить, ты сегодня в безопасности. Спасибо. Аленушка, Андрей, одному из вас придется сегодня покинуть лагерь. Всего за несколько шагов до финала. Впереди у вас есть целый час, чтобы убедить участников оставить в лагере именно вас. Сделайте, пожалуйста, все, что от вас зависит, чтобы потом не сожалеть о том, что вы не боролись. Хорошо? Хорошо. А нет, а ты сегодня потеряешь одного из своих участников. До зустрічі! Кого учасники відправлять сьогодні додому? Альону, яка втретє поспіль потрапляє до зони ризику, чи Андрія найнебезпечнішого суперника для всіх у таборі? Я стою зараз на краї пропасті. І якщо б не дали цей шанс, да. Я бы здесь осталась, и все-таки я бы дошла до финала. Ну что, снова здравствуйте. Я снова номинация. номинации. Какие могут быть хорошие ощущения, если ты под желтой линией? Никаких. Ощущения только плохие. Как-то такое впечатление, что искупался в нечистом болоте. Я уже начинаю привыкать. Не знаю. Я думаю, что к этому я не привыкну никогда. Хочу сказать, что теперешняя, скажем так, цель, не цель, мечтание, мечта. Ну, в общем, как бы, мне желательно бы остаться, сколько боюсь быта. Боюсь, что быст заезд, и я в любом случае все-таки останусь при том же питании, при тех же физических нагрузках, я думаю, что как любой из вас. Потому что есть правильно, мы уже научились. Заниматься правильно, мы уже научились. Осталось только, чтобы это все подворять, так сказать, в жизнь. Еще скажу, что все мы идем к одной и той же цели, по большому счету, да, и не будем кривить душой, все хотят победить. Хочу сказать, что могу создать должную конкуренцию. Так что в принципе решать вам, как я уже говорил, что у каждого из вас есть свое мнение, и мнение каждого из вас я уважаю. Пока я все. О. И снова я на этом месте. Мне тяжело а? говорить, цели у меня не поменялись. До этого вы тоже слышали. И год назад, да, я даже себе представить не могла, что я сюда попаду и со мной произойдут такие перемены в моей жизни. Я за, за два шага до, до финала. Вы два раза меня спасали. Может, сегодня сработает та поговорка, что, что Бог любит Троицу? Я не знаю. Я очередной раз прошу вас дать мне еще один шанс. Какое не было решение, я его приму с гордостью. Ну, обижаться не буду. Ну, тут нет смысла обижаться, да. Дайте мне еще один шанс. Дайте доказать моей семье, моему коллективу. Ну, Все-таки попробовать дойти до финала. А то с кем будет Марта соревноваться? не знаю, это самая неприятная процедура из всего проекта. То, что больше всего мне нравится. Настя, не нравится. У нас не хотела, чтобы я Да-да, Юра. я думаю, все равно, кто не уйдет, ходит реально очень сильный игрок, Потому что Андрей самый тяжелый на проекте его есть что скидывать. Алена самая легкая, потому что ей, ее килограмм равняется нашим полтора, грубо говоря. И то, что насчет быта, быт затянет, в принципе, каждого. Через две недели это будет или сейчас. Рано или поздно все равно мы все начнем. А то, что оба человека очень хорошие, тут даже нечего говорить. Выбор реально очень тяжелый. И чем дальше, тем сложнее. Ребята мне близки э, оба, но Андрей мне просто ближе. Я думаю, каждый поймет, почему. Потому что изначально еще, когда мы были в красной команде, я являлся большой поддержкой. После этого тижня ты ти просто в моих очах выросла. Мало того, что была это для меня справедлива, такая девушка, которая была самая справедлива из всех участников. Честная, да? Честная, прямо скажет завжди в лице. Ну, Як ти себе сьогодні, ну не сьогодні, а цієї підняла на 8 поверх, це все. Це Кожна жінка би так змогла, бо не знає, що це було. Молодець. А вибір мене є, я озвучувати не буду, це все покажу на, на столику тому нещасному. Що касається Роми, я не знаю конкретно, що він хоче, що це буде, як це буде виглядати. Я не ввірював в його рішення, поэтому я не можу сказати, що да, ні, ні нет. я даже не знаю, что будет на голосовании. Вот честно, первый раз я просто не могу даже прогнозировать или предположить, кто за кого будет голосовать. Первый раз. Первый раз, наверное, за 15 недель мне тяжело. Я не знаю, потому что я не знаю, что у Юры в голове, я не знаю, что у Ромы в голове, у Алика в голове. Не знаю, просто не знаю. Ну что, всех услышали? Пошли. 15-й тиждень наближається до завершення. Альона, Андрій для одного з вас стане останнім у таборі. Андрій до зони ризику потрапив другий на проєкті. Альонці доводиться проходити через голосування в третє. Марта, сьогодні ти перша озвучиш своє рішення, хто по твоєму має знайти. Марта проголосует за Андрея. Ну, они просто одно целое. Марта-Андрей, Андрей-Марта, ну, они друг друга поддерживают. К сожалению, нужно делать выбор и... Аленка. Почему? Я не голосую против Алены, я голосую за Андрея, потому что Андрей очень близкий мой друг, и... Является большой поддержкой здесь на проекте. Но по-другому быть не могу. Алена против тебя один голос. Алик, кто, на твой взгляд, будет лишним в пятерке лучших? В Алике я не уверен. Я думаю, что Алик, наверное, будет голосовать за Алену, поскольку он с ней был постоянно в синей команде. Это как бы его поддержка. И команда синих является видом вымирающим. Поэтому, наверное, Алик будет голосовать за Алену, а не за меня. Но если бы моя воля, то лишних здесь уже нет. Но так как по условиям шоу надо кого-то выбирать, то я голосую за Алену против Андрея. Они оба достойные соперники, и у каждого есть свои плюсы. Мне хотелось бы узнать, почему против Андрея. Он очень сильный. А второе то, что Алена у нас бывшая синей команды. И довольно теплые отношения сложились, дружеские. То есть в первом случае ты убираешь сильного соперника? Ну да. Да? Да. И поддерживаешь свою соратницу из да. синей команды. Андрей, против тебя также один голос. Юр, скажи мне, ты быстро принимал решение? Нет, были легкие решения, которые не задумывался. Но сейчас я понимал, чем дальше, тем будет сложнее, потому что чем дольше мы вместе, тем мы ближе становимся, друг друга узнаем. И для меня уже дальше еще сложнее будет делать выбор. Юра, ну не знаю. Юра все-таки проголосует против меня. Юра э, видит во мне какого-то опять-таки соперника Юра просто обиделся Юра голосует против меня но я хочу оставить Андрея, потому что мы 10 недель пробыли с ним в красной команде мы знаем какой поддержкой он нам являлся и в конкурсах, и во всем Сейчас же мы тренируемся вместе, и есть на кого равняться и к чему стремиться. Вы стремительно движетесь к финалу, тебя не пугает, что ты оставляешь сильного соперника. Я всегда говорил, что с сильными соперниками соревноваться интереснее, и есть к чему стремиться и с чем бороться. Ленушка, проти тебе два голоси. Ще один голос проти тебе і ти покидаєш проект. Ром, твоя черга озвучити рішення, саме від тебе залежить, хто сьогодні поїде додому. Останні два тижні Роман голосував проти Альони. Але цього тижня Роман став на ножі зі своїм колишнім товаришем Андрієм. Ну а що тебе так зриває? Ти ж маєш Мене зриває, тому що ти за мене говориш те, що я не говорю якого бажає головним суперником на перемогу? Вже третій раз поспіль. Це Альона. Ти не змінив рішення? Ні, рішення не змінив, тому що я бажаю, щоб мій друг залишився на проєкті до кінця. Мені здавалося, що на протязі тижня у вас виникали деякі непорозуміння. Так це нормально. Чим більше непорозумінь, тим більше ми один одного пізнаємо, розуміємо, бачимо помилки один одного. Це дуже добре, що вони є і це бачать люди навіть. Не те, що ми окремо можемо там шептатися, сваритися. Це все нормально. Так зароджується настояща дружба. Ти согласен з цим, Андрій? Я согласен. Алена, против тебя три голоса. И это большинство. Сегодня ты покидаешь проект. Появится за хвилину у постшоу, як сустрів Алену її человек? Чи вдалося їй схуднути вдома? Небезпечні способи схуднення. Що робити тим, хто погладшав від пігулок? поради, які рятують життя від найкращих тренерів країни. Тобі є, що сказати учаснику? Звісно. Ну, во-первых, я очень рада, що я все-таки дійшла до 15-ї неділі. Коли я сюда йшла? Я думала, хоча б не уйти першою. Фух, так трудно говорить. Такие эмоции, ком в горле. Фух, ребята, осталось две недели. Ну, я считаю, что эти, это две самые сложные недели. Силы практически на исходе. Держитесь. Держи их. Я ухожу и хочу, чтобы в ваших сердцах и в мне остались только, только теплые воспоминания. Я удивляюсь, как моя правда, честность, прямолинейность позволила мне дойти до 15 недели. Сюда многие шли даже взять мою бывшую команду, да, сюда многие э, шли и дойти до финала, и где они? не успели войти в десятку. Я в марафон третья прибежала, это для меня победа. Я хер куда залезла, вот это для меня победа. ну баты Шибреску, конечно. Понятно. конечно. Понятно. Все, попали. Всех люблю. Такая сама фигня. До встречи. Je ne sais pas ce que ça remplace. Et derrière nous, c'est encore à l'ombre. Faut-il encore qu'on raconte que quelque chose nous revienne Faut-il qu'on soit seul sur terre Ici aussi. Et quoi que je fasse, je ne sais. pas ça remplace. Et derrière nous, c'est encore à l'ombre. Aller auprès du phare. Et la vie est sans phare. À bord coton, qu'on se revoit. Dans ce monde inhabitable, il vaut mieux danser sur les tables. À bord coton, qu'on se revoit. Я ще раз гляну на дом. Духно. Чого то хвост дихає? Так, все. Будемо в коронавір, сізи це да. приїдемо. Я вас люблю, цілую, дозвольте відкланятися. За межами табору Альона продовжить отримувати допомогу експертів проекту: тренерів, психолога, дієтолога. Вона буде займатися в одній з найкращих спортивних зал і покаже свої результати у грудні. На відкритому фіналі проекту зважені та щасливі. Україна, посмотри на мене. Зараз я вешу 81 кілограм. Коли ми зустрічаємося з тобою в фіналі. мой вес будет 58 килограмм. И неважно, в каком я буду платье, в шортах, в юбке, в купальнике, на каблуках. Я к вам выйду красивая, здоровая, а самое главное, счастливая.